Здравствуйте. Вот пресловутый стук компенсатора. Вот если слышно, чуть-чуть какой-то подсокивает. Вот машина уже прогрета, но есть небольшой цокот. Попробуем от него избавиться. Продолжаем эксперимент. Клапанную крышку. Я думаю, не надо объяснять, как снимать рокера. Так вот, суть задумки. Взял я стойку рокера. Вот эту вот. Высота у нее 18 миллиметров. Смотрим. Вот я взял на работу. Вот, смотрим сюда. То есть вот эту вот часть я снял 0,3. Больше, думаю, пока не буду, посмотрю на результат. Для того, чтобы скомпенсировать зазоры, что на стойке, что на рокере, что на компенсаторе, что на кулачках. Ну, посмотрим, что из этого получится. Собираем. Еще такая аннотация. При любом снятии крышки, ну, смотрите по состоянию, но если видно, что прокладка уже поддубела, обязательно ее меняйте. Она вот прикипает, вот крошится на кусочки вот. Если вот такие вот комочки попадут в мотор, думаю, ему это не понравится. Также вот я вот поленился, намазал герметиком. Вот герметик, эта прокладка, она дубеет. Если оно где-то отколется, полетит в мотор. Ну и вот сейчас вот под прокладку отодрать просто жесть. Это я 5 минут отдирал вот этот кусочек. Меняйте сразу, не делайте. Ну что, потратил я на прокладку около 2 часов. Вот день я поездил. Сейчас вот после работы заехал. Не знаю. Такое впечатление, что работать стало немного жестче и мощнее. По звуку вроде бы тоже чуть тише. Но надо сравнить с предыдущим видео. Вот такой небольшой тюнинг. Пишите, что о нем думаете. До свидания. Ну вот я поездил с неделю. Вот так вот работает мотор. Вроде бы помогло немного. Думайте,